Весна на дворе, в конотопке ложок, воркотней голубиной разбужен. К нам апрель долгожданный пришел, по утрам слышен голос пастуший. Весны радуют нас и безмолвно крадутся, год за годом встают за плечами. Стали главы семей малыши и карапузы, вдруг с тревогою мы замечаем. Брат в солдата ушел, уезжает другой, нет веселья сестры в апреле. Старый отец едва уж владеет рукой, на глазах все заметно стареем. Нет, не к яме разверстому зеву, торопитесь, спешите, родные. Как деревья от спячки, проснитесь весною, с покаянием к Иисусу придите. Весна на дворе, оглянитесь кругом, в умилении к Христовым стопам припадите. И душой юны, как младенц, придем, в царство юности славе Господне имя. 4 марта 1965 года.